привет! С вами Ксюша, и это программа «Ксюшкины вопросы». И сегодня у меня в гостях чудесный преподаватель лесного колледжа Храповицкая Наталья Александровна. Здравствуйте. Здравствуй, Ксюша. Так, ну что ж, начнем? Начнем. Вопрос, который интересует многих. Как вам удается запомнить имена всех учащихся? Наверное, имена, если по-честному, имена всех учащихся, где-то кто такой имеет какую-то медийную популярность в нашем колледже, запоминаешь их, в связи с тем, что они популярны, где-то участвуют, наверное, таких ярких. И имена запоминаются тех, кто очень плохо учится обычно. Тех хорошо запоминаешь, а постепенно вы же приходите что-то отвечать, писать, и, наверное, как-то так запоминается само по себе. Легко просто, память надо развивать таким образом. С каких слов начинается пара? Здравствуйте, садитесь или присаживайтесь. А если в плохом настроении? И, наверное, все равно в каком настроении. Да, оно начинается всегда одинаково. Кто является самым популярным учеником нашего колледжа? Со всех курсов? Что надо вспоминать? Вика Гук, наверное, самая такая популярная, девочка, которую все знают. Женя Овсянников, наверное, он вот. Теперь знают Нила, теперь Лобарева, Димку знают все, наверное, Популярны те, кто, наверное, где-то медийно засвечен, и те, кто постоянно популярен на советах профилактики. Те, кто может хорошо, отлично учиться и просто быть хорошим человеком, он может быть просто хорошим человеком. А популярность у нас либо очень хорошо, либо уже в каком-то таком очень темном цвете. Расскажите, какая самая неловкая ситуация происходила с вами во время пары? Это было совсем недавно. Я только не помню, это, наверное, было в прошлом году или в этом году, честно, не помню. Но у меня в кабинете поломан стул. Я не упала до конца, но я почти упала, честно. И я как-то зависла на этом. Не то, чтобы мне было стыдно, так как-то неловко, наверное, стало. Один раз у нас было, но это тоже неловкая ситуация, это, скорее всего, такая какая-то юморная ситуация. Мы были в лесу на практике, и было такое болото непроходимое, просто непроходимое болото. Это было лет, наверное, 8, может, 7 назад. И мы просто застряли, мы так стояли, руки поднявшие вверх, мы не могли вылезть с этого болота, потому что у нас засосало просто было. Мы стояли беспомощно, я и моя коллега, мы стояли беспомощно в этом болоте, детям прикольным преподаватели, они посмеялись нас, без обид, просто все так как-то на юморе, все прикольно было, все интересно, Расскажите, как вести себя преподавателю, если ему ученик, либо ученица признается в любви? Как? Как? Наверное, смотря какую любовь расценивают. То есть, обычно это как? Мы же всегда взаимностью к вам отвечаем. Тоже сказать, что я тебя тоже очень сильно люблю, обожаю просто. Наверное, так. Опишите свою работу в 2 словах буквально. Тяжелая, но интересная. Что вы видите, семью или работу? Семью я скажу, как я должна сказать, потому что, возможно, меня посмотрят там знакомые, родственники и мой муж, и я скажу, что это, наверное, правильный ответ. Любой женщине, у которой есть ребенок, в общем, и муж, у которой есть семья, но они будут это смотреть, они скажут, что ж ты на камеру ты говоришь ерунду, а по факту ты дома иногда есть-то бывает не приготовлена мать, а ты сидишь у меня в компьютере. Поэтому я скажу, что я выберу семью, на самом деле иногда бывают такие моменты, когда у меня дома нечего есть, когда у меня дома бардак, потому что мне надо срочно что-то сделать. Это не так, чтобы это часто бывает, но бывают такие моменты. Что вас может разозлить? Неуважение, несправедливость, хамство. Наверное, не терплю даже когда учащиеся начинают очень грубо разговаривать и между собой, и с преподавателями. Это, наверное, не очень-то хорошо, не очень-то красиво. Заставляли учеников учиться? Прям конкретно заставляли? Конечно, заставлять надо, вас надо подталкивать, всех надо подталкивать. И заставлять работать надо людей подталкивать. И если бы меня кто-то не подталкивал, кто-нибудь что-то надо сделать, сдать, принести, отнести,
конечно, оно было, все было по-другому. Всегда, то есть это малая часть людей, которые вот будут что-то сами волочь, без каких-то там подталкиваний. Заставлять учиться надо. Наши дети, хорошие наши дети, замечательные наши дети, немножко разучились учиться, немножечко разучились учиться. Отсутствует самоконтроль, наверное, в обучении. Что вы цените вот в наших учащихся? Простоту. Простоту и доброту. У нас учащиеся, ну, большинство из них, скажем, это учащиеся из простых, обычных семей, даже учащиеся вот из сельских школ, да из городских. У нас дети хорошие, добрые, простые и открытые. И вот эта вот открытость, душевная открытость, наверное, очень сильно цепляет, притягивает, да, то есть хорошо идущие на контакт дети, хорошо понимающие дети. С возрастом вот это вот взросление, вот эти вот качества, они еще более принимают такие очертания, и вот когда вы на 3-м курсе, на 4-м курсе, с вами интересно просто поговорить. Вспомните ваши ощущения, когда вы впервые стали куратором. Это было шоковое состояние. Я стала куратором очень неожиданно, на 1-м году своей вообще работы здесь. И состояние было не то чтобы шоковое, но, наверное, я где-то в глубине души, я жутко боялась, но я этого хотела. И никогда в жизни я не пожалела, вот, что так случайно. Это даже было не в начале года, это было в середине. Я считала себя очень взрослым, очень опытным преподавателем и пыталась их там что-то научить, но они были практически мои ровесники на тот момент. У нас такие теплые отношения до сих пор. То есть они мне пишут, мы видимся, они мне помогают, я им помогаю. То есть, на тот момент, конечно, такое состояние было шоковое, но я никогда не жалею. Вот. Но группа была огонь. Я прошла 7 кругов ада с ней. Дают ли преподаватели прозвища ученикам? Называй же. Не надо. Нет, не дают. Они могут использовать те прозвища, которые у них уже есть. Вот которые вы придумали прозвища, вот те. Но бывают даже не прозвища. Вот если меня сейчас будут смотреть моя любимая когда-то 44-я группа «Банда Хромого Толика». Я надеюсь, вы помните, кто вы. И всем вам большой привет. То есть, такие какие-то шуточные бывают, безобидные. Так, и напоследок, что бы вы себе пожелали? Здоровья, терпения, желания работать. Обычного женского участия и, наверное, каких-то, профессиональных, может быть, достижений. Или хотя бы, чтобы все стабильненько было. С вами была Ксюша. Увидимся с вами в студии.